Всем по привету. Ну что, шторм Эоен прошел. Сегодня 29 января. Но его последствия до сих пор еще не убрали до конца, даже в нашем городке, в нашем каунте. Я просто расскажу, да, прикреплю там фотографии, какие у нас последствия были в городе, в парке. Там полностью все закрыто, перекрыто. Куча деревьев, когда их убирать непонятно будут. Забор каменный, либо, я не знаю, из пеноблоков, непонятно, тоже видео посмотрите, завалился. То есть огромное количество там поврежденных домов, в смысле крыш. То есть деревьев очень много, которые упали, перекрывали дороги. Смотрите, в чем еще фишка, что, видите, страна маленькая, и такие события, они очень слишком влияют. Почему? Потому что мало потом специалистов. У нас, вдумайтесь, это хорошо, что мы живем на Мейн-стрит, то есть прям живем в центре, понимаете? Мы живем не в новом торговом центре, он построен был в 9 либо 8 году, но по факту, по сравнению с другими домами Ирландии, то это новое, да, новый комплекс, новое здание, то есть оно каменное, у нас все типа четко. И у нас вот не было света всего лишь полдня после шторма, то есть я имею в виду 25 числа, когда там его пик уже был, да, то есть ночью где-то в 4 утра отключился свет, и потом в 4 либо в 5 уже дня включили. Мобильная связь то же самое. Включили немножко позже интернет и связь, потом отключали. И сейчас бывает, там отключают на часик, на полчасика, пропадает. Видно, какие-то делают моменты, манипуляции и отключают для этого. Но свет всегда есть. Воды не было, вот почти больше суток воды не было. Именно, получается, это не было воды 27-го. Сейчас появилось, все хорошо. Тоже был кипиш, там позавозили кучу воды, все берут, потому что, как оказывается, из-за того, что мы в центре, и у нас тут все более-менее инфраструктура новая, понимаете, кабеля проложены там, как полагается сейчас, где под землей, то есть все четко. То есть нет тут этой старой инфраструктуры. Там, где старые какие-то районы, старая еще инфраструктура, там, конечно, ужас. Там у людей уже 4-5 день, получается, нету воды, света, интернета, то есть люди реально в шоке, в кипише, не знаю, как у вас. Напишите в комментариях ваши вообще, да, что у вас происходило в вашем каунте, в вашем городке, поселке, селе, и есть ли у вас, сколько у вас максимально не было воды, света, да, интернета, всех благ вот этого человечества, да, нашего современного, то есть, потому что, например, мой ребенок даже полдня сидел без интернета, он сказал, мне скучно, что делать, что вообще делать, причем то школы нету, сиди дома просто, да, там, ну, как бы, занимайся своими делами. Но нет, они не понимают, что это такое. Как я ему рассказал, когда у нас были веерные отключения, да, из Донецкой области, у нас постоянно было в 90-е, это просто регулярно. Зимой, я помню, эту горелку, у нас была керосиновая лампа, мы включали керосиновую лампу, чтобы как бы экономить, потому что свечки быстро сгорали. То есть у нас было веселое детство, веселые моменты. Для меня там отключение света на день, даже на 2, это было неудивительно. Так что, ну, то есть мы привыкшие. То же самое вода. У меня город Добропилля, у нас проблема с водой постоянно была. У нас вода постоянно была по графику. Там, с 6 утра до 11 утра, да, идет. Потом все, начинает обратно в 6 или в 5 вечера обратно. И до 12, если не ошибаюсь, или до 11 вечера. И так мы жили все время. То есть постоянно были эти неполадки с водой. Так что нас этим, конечно, не победить, но ирландцы к такому не привыкшие. Этот народ любит комфорт, это народ, который, ну, живет уже по своим, да, устоям, и для них это, ну, реально какой-то катаклизм. Как это нет воды, как это нет света, как нет интернета, мобильной связи. То есть как это, как я могу не пойти в парке, не пройти свой кружочек, да, почета, в смысле. То есть все это, конечно, налаживается, ну, я вижу прям люди, прям они реально, ну, обеспокоены, прям группы все, мы подписаны, да, на группы, ну, ирландские нашего городка, чтобы быть в курсе, и там прям люди реально высказывают свое недовольство. У многих просто, вот эта вот компания, главная, да, как там она, STS или как, ну, главное, это, которая отвечает за электричество в Ирландии, есть же поставщики разные, а есть главная компания, которая, да, занимается этим всем, вот это, ремонтными, всеми остальными делами. Так она там некоторым написала, там вводишь свой AR-код, да, и приблизительно написано, сколько вам ожидать, когда у вас появится свет, когда приедет, да, бригада и наладит все эти дела. У некоторых пишется, что будет, ну, к ним приедет бригада и у них появится там свет 5 февраля, вы понимаете? То есть люди в шоке, люди
присылают свои скриншоты, которые им выдает вот этот вот сайт, да, вот этот вот сервис. Они реально в шоке, видно, что они просто, ну, они в шорохе. Скажу так, сегодня 29, повторяю, января 25 года, и сегодня у нашего сына и у многих отменили занятия. То есть сегодня тоже у него такие мини-каникулы. Почему? Потому что воды нету. Воды нету в школе, нет подачи воды, и как без воды невозможно, понимаете, да, туалеты туда-сюда, там, как вообще это будет все происходить. И вот решили, что, типа, нужно еще денек, ну, в смысле, они ходили сейчас в школу, и обратно из-за того, что видно, что-то там не срослось, или где-то идутся работы, что придется им перекрыть, понимаете, да, и из-за этого в школу не пошли. Так что такие вот дела, такие вот последствия. И прямо я вижу, что здесь не хватает специалистов. Вы понимаете? А здесь они как работают? Они не будут больше брать, чем надо. Вот есть вызов, там, да, например, да, по графику, там, на один вызов, там, 2 часа. Там, дорога туда-обратно и работа. И вот они будут делать, там, например, 3-4 адреса за день. Все. Сверхурочные возможно, но они не будут, как у нас, да, принято. У нас люди могут и по 2, по 3 суток работать, им пофигу. Главное, чтобы и шла зарплата сверху, то вообще не вопрос. Тут немножко люди по-другому, как говорится, думают, размышляют, живут, и главное, по-другому ценят свое время. То есть он не будет напрягаться, он может там пару часиков еще сверху поработать, но потом скажет: да не, ребята, у меня что-то себя плохо чувствую, не хочу полежать, Гиннеса выпить, кайфануть, не, завтра продолжим. И вот так из-за этого, конечно, здесь вот такие вот проблемы со всеми. Плюс нехватка персонала. Это уже электрика, чтобы украинцу, либо другому человеку, который сюда приехал, подтвердить свой диплом, там надо кучу всего пройти, через все круги ада, плюс ты потом будешь просто учеником, где будешь просто инструменты приносить, понимаете, да, а ты, например, там в Украине был реальным специалистом, который там на стройках был там главным, да, по электрике там все делал, чудил, развязки, там подвязки и так далее. И тут тебе говорят просто там: принеси, подай, иди нахуй, не мешай. Ну, тоже, да, как бы печальные такие движения, но тут только так. То есть тебя не поставят, пока ты там не пройдешь вот этот весь путь, ученик, туда-сюда, и потом ты только станешь там специалистом, подтвердишь свой диплом, и будешь уже сам себе режиссер, либо будешь на компанию работать, и будешь на хорошем там смысле счету, и будешь уже там электриком, да, не помощником каким-то. И вот проблема того, что мало людей. Но, с другой стороны, я понимаю, почему. Смотрите, такие катаклизмы, они же нечастые. Ну вот сейчас было еще какой-то был шторм еще Германия, и еще какой-то там только что тоже был недавно, сегодня ночью вроде бы, но он там что мимо прошел. Они идут постоянно, но такие вот мощные, которые влияют на всю страну, да, если, что вы хотите, если после вот этого шторма, то почти 1 миллион людей были без света по всей Ирландии, хотя тут население 5 миллионов, то есть по факту пострадала вся страна, то есть максимально. Порывы ветра были рекордные, 183 километра в час, это просто что, это, ну, человека может просто снести, понимаете, да? И фишка в том, что знаете, это как проблема с общественным транспортом, мы говорим. Проблем нет по факту ни с специалистами, ни с общественным транспортом. Почему? Потому что им не нужно такое большое количество. Вот прошел, да, вот этот вот катаклизм, шторм, ураган, такого, да, масштаба. Это вот с 2017 года такой сильный, мощный. За сколько лет? За 8 лет получается? Ну, что они должны, ну, перед штормом нужно, может, какой-то дополнительный набор сделать, да, там, типа, вот, подработку там кому-то дать, я не знаю. Но вот так, по факту, в штате им не надо такое количество людей, чтобы решить, да, вопрос, там, раз в 8 лет, раз в 5 лет, либо даже раз в год, если это будет, то это будет для них экономично, ну, невыгодно, просто невыгодно. То же самое с автобусами. Думаете, что у страны нету денег, чтобы запустить больше автобусов, чтобы они ездили каждый час? Так не вопрос, конечно. Но не будет же столько пассажиров. То есть потом автобусные перевозки будут что? Правильно, в минус просто уходить. Вот, тут же все же, понимаете, высчитываются. Вы думаете, там сидят тупые люди? Нет, там люди сидят, которые разумные, умные, которые создают эти все планы, менеджеры, туда-сюда. То есть все это рассчитывается, высчитывается, как сделать любую компанию, чтобы она была какой? Прибыльная. Смысл любого бизнеса, любой компании, даже если она государственная, чтобы она
она была прибыльная. Если она не будет прибыльная, то она, значит, нерентабельная. Значит, она тянет всех и вся в минус. Зачем оно надо? То есть тут только ничего личного, это бизнес, понимаете, все это бизнес. Так что от того, что тут не хватает специалистов, конечно, виноваты, я не могу сказать, что виноваты именно там правительство, потому что я же говорю, что не нужно такого большого количества, если именно про электриков, да. Вот про медицину, да. В медицине в прямом смысле не хватает ни коек раз, ни специалистов. Здесь полный завал, да. Полный завал, нужно что-то с этим делать. Ну, мне здесь, кажется, указывать и решать нет, я не имею права. Так что я просто высказал свое мнение, что есть проблемы. А с всем остальным, как бы, она такая проблема просто воздушная, потому что им это не надо. Как вот с автобусами я сказал, не нужно такое большое количество, чтобы как у нас через час. У нас ездит через час автобусы, потому что, я имею в виду, в Украине, потому что у нас большое население, и население мало автомобилей. То есть здесь у каждого, практически у каждого, то есть это исключение из правил, когда, да, там из 10 человек, у 2, например, либо у 1 нету автомобиля. То есть это исключение из правил. И вот исключение из правил катаются на автобусах. То есть, а их меньшее количество населения, чем с автомобилями. Из-за этого не нужен огромный поток этих автобусов, этого, то есть общественного транспорта. То же самое с электриками, там, с водопроводчиками, с кем хотите. Не нужен такой большой объем этих специалистов. В какой-то момент, возможно, нужен, но менять всю систему они не будут для того, чтобы именно решить какую-то одну проблему, которая, возможно, будет у них появляться раз в год. То есть я понимаю это так, ну, потому что другого объяснения у меня пока нету. Пишите в комментариях обратно же, еще раз, что у вас произошло, как вы вообще пережили этот ураган, случилось ли у вас что-то серьезное. В нашей квартире, в наших апартаментах ничего не случилось. На балконе стоял самокат, он упал. Вот это максимально, что произошло у нас именно со стороны этого шторма. То есть был ветер, все гудело, жужжало, понятно, но никаких последствий именно нашей квартире, нашему комплексу серьезного не произошло. То есть я не знаю, какая у нас была скорость ветра здесь, в нашем каунте, в нашем городке. Я не знаю, не писали. Но видно, что не было самой там большой, да, не 183 точно километра в секунду, или как оно там, я сказал в час, нет, а там в секунду. Это кажется, мой косяк, но мы все не идеальные, плюс я записываю все одним дублем, если вы знаете, то есть мысли мои генерируются прямо сейчас, что вам говорить. Паузу я не люблю ставить, для меня это неуместно, я люблю говорить то, что сейчас в голове, а лучше всего говорить одним кадром, пока твоя голова, твой мозг раскачивается, а то все остальное понты для бедных. Короче, мы пережили этот огромный шторм, но его отголоски еще в нашем даже городке они есть. Я думаю, еще получается, если пишут ориентировочно последних обслужат 5 февраля, то людям еще придется, как говорится, потерпеть и этот весь дискомфорт. И люди, конечно, очень сильно, видно, недовольны. Именно ирландцы. Это не то, что там украинцы, которых выселяют там из этих отелей и так далее, это не то, это, знаете, так, на фоне где-то там что-то, где-то кто-то кого-то там что-то, а вот когда ирландцы начинают свое недовольство обрывать линии, то видно, что прям они группируются, кооперируются и как бы начинают давить на своих депутатов, видно там, у нас там сразу депутаты заявления, мы пишем, мы звоним, чтобы быстрее к вам все приехали, все сделали, потому что здесь они понимают, если ты будешь плохо работать, то потом на выборах следующих тебе это аукнется, так что они тут суетятся и пытаются что-то сделать, что-то изменить. Плюс подвезли воду бесплатную, именно большие эти цистерны, да, раздают, потому что нет у людей воды. Как? Маленькие дети, то, все, 5, 10, как туалет, ну вообще готовка. То есть и люди реально у нас прям в Супервалу привезли прям вот так вот 2 огромных палеты воды, даже 3. Так выставили прям не в магазин, а за магазином, чтобы люди брали и потом покупали. Потому что, то есть экстра заказы, чтобы было много воды. Короче, вот такие вот дела. Просто рассказал обстановку в нашем городке, да, и свое мнение по поводу этого урагана, и вообще мнение по поводу того, как здесь работают службы. Работают они, я же говорю, не слишком хорошо, но если нет экстренной какой-то ситуации, то по факту у них все в штатном режиме и проходит так. То есть у них так это работает, и им дополнительно ничего не надо. Как-то так. Всегда на связи, держу в курсе.